У нас в поселке получается 19 человек местных жителей. С 19 человек у нас 2 человека по 86 лет, 6 человек за 70 лет. Ну и микс остается там. Мне 45, Василий, сколько тебе 40? Лене там меньше. У кого было куда текать, убежали, а мне не было никуда текать, пришлось тут разживаться, а что делать. Хлеб, договорились, нам тесточок возит раз в неделю, берут все по многу. Тоже с этим пока проблем нету. школу тоже проезжают, забирают в центральном поселке. Ну, в принципе, жаловаться нет. Самое главное, они не мают, это самое главное. Земля у нас солончаки, в основном 20% солончаков, светло-каштановая почта, зона рискованного земледелия. А это самые лучшие мастера, это в Калкузе 20 лет проработали, это они самые большие специалисты. Леша, пошли свой трактор покажешь. Он за ним ухаживает, как за женой. Огнедаш а Александр Алексеевич, это мозговой центр, инженер-электрик, но ну, книжки по ночам читает. Ну, он, как он, не любит афишировать себя. Ну, голова 60-го размера, там я тебе мозгу говорю, энциклопедия отдыхает. Все фермеры охотники. Охота, это знаешь, какой-то до зайцев пошли, постреляли, а в основном обсудить текущие проблемы. Когда Майдан начался на охоте, там что-то тоже не нравится. У каждого свое мнение, кто знаешь. Нет тут, говорят, там район сепаратистов. Да у нас район тоже пестрый. Одни за, другие против. Это да и вся Украина такая. пшеница, ячмень, семечек. Все, больше ничего. Больше ничего такого не, не выращиваем. Мы же не крутые фермеры. Мы средние фермеры, так, как они. Мелкие фермеры. Одни люди, блин, с металлолома делают вещи, а другие с вещей металлолома. Мы, наверное, такие, что с металлолома вещи делают. Но он же едет. колхоз Ленина был раньше. Здание клубов, клуб был. Это место, где встречались, а кинотеатр там приезжал раз в субботу. Все приходили туда, смотрели кино, общались. А магазин был, и то, где этот самый детский сад и школа была трехлетка. В воскресенье была традиция в селе. В выходной все мужики приходили в клуб, кто в бильярд играл, кто в карты играл, кто в домино гулял. Вечером напились, подрались и разошлись. Посевной материал тут у нас хранится. Тут ячмень хранится, а там пшеница хранится. А клуб это ангар. Ну это зимой ремонт и делаем. А вот она стоит, туда он рундук ставится, машина задом подъезжает, высыпает потихоньку, и оно прямо туда. Чик-чик-чик-чик-чик. Если бы знали, что была стабильность, понимаешь, можно строить, можно деньги выложить. А так, ты знаешь, чем хорошо, что Паровать никому. все подперто. Вот у меня вот этот склад тоже под семена. Вот зерно всю, всю зиму пролежало, ни мешка никто не взял. Когда проезжают местные геничане, они смотрят хату, которая пустая, и покупают ее за тысячу гривен для того, чтобы разломать ее на разлом. На стройматериал. Мы просто решили скуплять. И он скупил. Вот, вот человека тоже олигарх. Две хаты сели. Одну хату он купил, у него своя, а другая сказала, сколько ты взял эту? За 4 тысячи за гривен купил хату, чтобы только не валять. Это тоже сделали, знаешь, чтобы чтоб было. Чтобы было, ну жалко хату валять. А она, ну, знаешь, как хорошо, кум приедет после охоты, там все, бух а урок, красота. Отодвигайте, заходите. Вот заброшенные дома. Смотрите, какое качество. Резьба по дереву. Пеленчатая дверь. Если в каждом поселке есть какая-то управа, есть хозяин, тогда будет поселок. Если поселки не будет управа, будет, допустим, как сейчас на сегодняшний день делают, чтобы было там на 20 сел один хозяин, хозяина вообще не будет, будет бардак. Вот был колхоз Ленина вот здесь, здесь было все, и кладовы были, и винзаводы были, и огород был, это был внутренний организм. Сделали один поселок, центральный, пять, так эти пять и завяли, а один центральный остался. Ну это, это вообще, это позор Украины, его такое нельзя показывать. Ну, если так здраво разобраться, это просто люди приедут и скажут, насколько мы хамовитые и неухоженные. Есть же хорошая картинка, но тут нету хорошей картинки. Если в красивых цветах преподнести, то, что тут люди, можно сказать, патриоты. Вот он патриот, я в какой-то степени патриот. Зачем оно мне надо, этот перекоп? У меня в городе все есть. А я в городе, мне стенки давят. сюда приедут хоть похожу. Да и все, не знаю. Не... Я счастливый, когда мне меня... Все здоровые, а богатые, когда у меня в кармане пачка сигарет, есть, это я богатый. Все, больше мне ничего не надо.